Сохраняй обалденный рецепт тоста на завтрак. Подрумяниваем любимый хлеб, авокадо разминаем вилкой и немного посолить. Вторая намазка из вареных яиц, лука, жареного бекона. Приправляем солью, перцем, майонезом и острым соусом. Хорошенько перемешиваем. В такой последовательности собираем тост, завариваем кофеечек и наслаждаемся идеальным завтраком. Сохраняй обалденный рецепт тоста на завтрак. Подрумяниваем любимый хлеб, авокадо разминаем вилкой и немного посолить. Вторая намазка из вареных яиц, лука, жареного бекона. Приправляем солью, перцем, майонезом и острым соусом. Хорошенько перемешиваем. В такой последовательности собираем тост, завариваем кофеечек и наслаждаемся идеальным завтраком.